Я убедилась, что в медицине нет научного подхода к человеческому организму. А что есть? Есть просто знание симптомов, иногда мельчайших, иногда до подробностей великих и так далее. Но, понимаете, получается неэффективное лечение, просто неэффективное. Потому что симптомы снимаются лекарствами, а лекарства дополнительно загрязняют внутреннюю среду нашего организма, которая и так загрязнена вследствие заболевания. Марва Оганян, врач-натуропат, биохимик с 45-летним стажем, автор книг «Справочник врача-натуропата» и «Золотые правила естественной медицины». Ее труды посвящены патологиям, которые современная медицина считает неизлечимыми – аллергии, гипертонии, раку и диабету. В книгах описан механизм избавления от различных заболеваний самым природным и естественным путем. Что делать? Нужно лечить. Как лечить? Лекарствами? Нет, только не лекарствами. Не лечите лекарствами. И не жаропонижающими. Жаропонижающие сейчас снизят температуру, потом она опять поднимается, приходится их подряд давить организм и вообще лишать его всяких сил и иммунитета. Так, а что делать? Очищать организм. Слушайте, простое очень средство предупредить любой злокачественный процесс. При любом заболевании очищайте организм. То есть сразу прекратить еду. Как же больной человек и не будет кушать, он совсем ослабеет. Нет, друзья, он ослабеет, когда он будет кушать. А ну-ка пусть не кушает 3 дня, 5 дней, 7 дней, 14 дней. Ничего плохого не будет, кроме очищения. Пусть будет слабость поначалу, потом эта слабость пройдет, и наступит, наоборот, бодрость и ясность и мысли, и действия, и всего. Сейчас я никому не рекомендую голодать на воде, потому что если вы начнете голодание именно с водного голодания, будучи достаточно зашлакованными, то даст огромное количество токсинов, которые уже накоплены у вас в тканях, вырвутся сразу наружу. Вода же очень хорошо растворяется, тем более чистая вода, все, что и остается делать, и остается все растворить. И потому голодать сейчас на воде просто опасно. А как голодать? Вот, друзья, голодать или на соках, как рекомендует Норман Уокер. Его книжка «Сырые овощные соки» – это прекрасная книга. Она рассказывает о том, на что способны сырые овощные соки. Но он пишет только об овощных. Фруктовые соки также очень полезны, но просто там много глюкозы. И Уокер, видимо, считает, что это является питанием для организма. Но ничего, есть фруктовые соки, особенно соки цитрусовых, очень активно очищающие организм и очень полезные. Моя методика авторская такова, что голодать нужно с добавлением так называемых антидотов, то есть веществ, нейтрализующих токсины, с добавлением в травяной отвар. Во-первых, не воду пить, а пить травяной отвар. Это есть список трав, которые известны в интернете, есть в Ютубе, есть в роликах, лекциях моих есть. Он нейтрализует внутренние токсины, которые в огромном количестве выделяются из тканей в кровь при голодании. Не употребляйте местных продуктов раз, никаких. Не употребляйте никаких изделий из белой муки. Ну и вообще мучных изделий не употребляйте никаких, кроме продуктов из проросшего зерна. Я очень рекомендую каши из проросшего зерна. В блендере, пожалуйста, прокрутите проросшую пшеницу, да все, что возможно прорастить. Прокручивайте в блендере, но не в чистом виде, а с зеленью, смешайте с зеленью. И вот эти зеленые коктейли являются прекрасной альтернативой мясному питанию, да и вообще очень многому. Это прекрасное питание, зеленый коктейль. Очень рекомендую всем читать книгу Виктории Бутенко, которая называется «Зелень для жизни». Читайте и выполняйте то, что там пишется, потому что книга очень мудрая, я вам скажу, очень правильно там описаны свойства зелени.
зеленых коктейлей необходимость именно не то, что покрошить зелень на салат или в обед. Это очень мало. Вы хотя бы там килограмм, даже 1,5 килограмма зелени в день съели. Для этого нужно готовить из нее коктейль. Ну, зелень самая разнообразная. Туда входят и культурные растения, шпинат, щавель и все остальное. Ну, петрушка, кинза и так далее. И входят также дикоросы. Особенно полезны, конечно, это крапива, сныть, листья подорожника, одуванчика, ну, там лебеда, маль белая, так называемая. Ну и вообще ешьте овощи и фрукты. Во всяких фруктах есть белок. Даже в самых, кажется, ну, в яблоке есть белок в яблоках, тем более в грушах он есть. Да мало ли где он есть. И есть жиры. Надо знать, как жил русский народ в древнейшей Руси. Что такое ведическая Русь? Нужно знать опыт того времени, нужно знать нравы и быт того времени, чтобы знать, как жить. Не нужно сейчас придумывать, изобретать правильных рецептов жизни. Изучите древнейшую историю Руси. Посмотрите, как люди жили, что они ели, что они пели, какие у них были взаимоотношения семейные, супружеские, и вы поймете многое, вы поймете все, поймете, как нужно жить, и не нужно ничего изобретать. Все это давно изобретено, все это давно делалось, применялось и дало возможность создать прекрасный, могучий русский народ, который теперь только деградирует, к сожалению. Если вам понравилось это видео, покажите его своим друзьям, жмите на ссылки ниже и смотрите другие наши ролики. Присоединяйтесь к новому сообществу людей, которые меняют мир на miramir.com. Мы рады, что вы с нами.